Дом собрали, снаружи красавец. А потом его начинает крутить, как человека после плохого корпоратива. Ошибка 10. Сырой лес. Доска еще не высохла, и ее уже зашили в конструкцию. Потом дерево сохнет прямо в доме, и начинается веселье. Щели, скрипы, перекосы, трещины в отделке. А люди говорят: каркасник повело. Нет, повело не каркасник, повела жадность на материале. Хочешь понять, как проверить лес до стройки? Напиши в Telegram.